Гороскоп на 2017 год. Собака. Год петуха для вас будет конструктивным. Вас ждет множество возможностей во всех областях. И это может даже вызвать трудности. Вы не будете знать, в какую сторону идти, что для вас будет наиболее благоприятным. Тем не менее, оптимизм будет вашим союзником в этом году, богатым на сюрпризы, и он направит вас в благоприятном направлении. Только не забудьте следовать своей интуиции, не задавайте себе слишком много вопросов. Ваша деловая жизнь обещает быть богатой на события, все будет быстрее, и вы не успеете заскучать. Вы должны будете быстро адаптироваться к различным изменениям. Вы переполнены энергией и мотивацией к работе. Не отвлекайтесь на сплетни и идите вперед к своим целям. Вас ждут неожиданные и позитивные предложения. Если вы хотите развиваться, то это идеальный для этого момент. В личном плане год пройдет на максимальной скорости. Вы захотите создать прочные и долгие отношения. Вы не будете ходить вокруг да около и тратить время на размышления. Вы точно знаете, чего хотите, и поделитесь этим со своим партнером. Тем не менее, вы идете немного слишком быстро. Согласитесь, что если вы знаете, чего хотите, то вашей половинке, возможно, потребуется немного больше времени. Одиноких собак ждет немного дестабилизирующий год со множеством увлекательных, но запутанных отношений. Вы пойдете непроверенными путями и откроете для себя новые горизонты. Вы никого не оставите равнодушным, и ваше сердце может в свою очередь сильно биться в течение лета 2017 года. Общение будет вашей сильной стороной. Если вы проявите терпение, то сможете заложить хороший фундамент для будущих отношений. В 2017 году вам будет сложно сохранить сбалансированный бюджет. Ваша работа принесет неплохой доход, но вы будете абсолютно равнодушными к материальным проблемам и не используете возможности для умножения денег. Удача будет на вашей стороне. Если вы ей воспользуетесь, то зададите прекрасный курс на ближайшие годы. Вы будете склонны хотеть все и сразу и доверять своей счастливой звезде, но не будьте слишком нетерпеливы.